Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. В Туркменистане создали стратегический консультативный совет с ООН. Ашхабад примет 15-е заседание Совета старейшин ОТГ. Продолжается регистрация на энергетический инвестфорум Туркменистана в Париже и другие новости. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов подписал постановление о создании стратегического консультативного совета Туркменистан Организации Объединенных Наций. Данный шаг направлен на системное сотрудничество с ООН и ее структурами в реализации национальных программ и международных инициатив Туркменистана. В период с 11 по 13 марта в Ашхабаде состоится 15-е заседание Совета старейшин Организации тюркских государств. Постановление подписал президент Туркменистана. Регистрация на международный форум по привлечению иностранных инвестиций в энергетический сектор Туркменистана, который состоится 24-25 апреля в Париже, продолжается. Организаторами этого престижного мероприятия выступают государственные концерны «Туркменгаз» и «Туркменнебит» в партнерстве с «Туркменфорум» и британской компанией «Gaffney Klein». Крайний срок для регистрации на очное участие в форуме 5 апреля, а для онлайн-участия 19 апреля. Более подробную информацию можно найти на официальном сайте мероприятия www.ogtturkmenistan.com. Торгово-промышленная палата Туркменистана станет полноправным членом Ассоциации торгово-промышленных палат тюркских государств. Данное решение было озвучено на внеочередном заседании Генеральной ассамблеи объединения с участием представителей туркменской стороны. Ашхабад станет местом проведения международной конференции «Основные направления и потенциал развития туризма в Туркменистане» 27-28 марта этого года. Свое участие в форуме уже подтвердили именитые гости из Всемирной туристской организации ООН, Международной организации городов всемирного наследия, Грузии, Шри-Ланки, Китая, Германии, Швеции, Японии и Ирана. В рамках форума пройдет научно-практическая конференция, рабочие встречи и подписание соглашения о сотрудничестве между туроператорами. В фойе отеля «Йылдыз» развернется выставка, представляющая туристический потенциал Туркменистана. В Мумбаи завершился 71-й конкурс красоты «Мисс Мира». Заветную корону и титул победительницы получила 23-летняя Кристина Пышкова, очаровательная представительница Чехии. Кристина блистала на сцене в роскошном серебряном платье с накидкой из страусиных перьев. Отвечая на вопросы жюри, она с уверенностью заявила: «Быть женщиной – это подарок». Пышкова стала второй мисс мира из Чехии за всю историю конкурса. Ранее, в 2006 году, этот титул завоевала Татьяна Кухаржова. На шельфе Кот-д'Ивуара в водах Гвинейского залива обнаружено крупное месторождение нефти. Его запасы оцениваются в 1,5–2 миллиарда баррелей нефти и до 67 миллиардов кубометров попутного газа. Итальянская энергетическая компания «Эни» и ивуарская «Петрочи» в ходе бурения наткнулись на нефтяное месторождение на глубине 7 километров. В Ашхабаде отпраздновали День женского футбола АФК. Организован он был Федерацией футбола Туркменистана совместно с Государственным комитетом Туркменистана по физкультуре и спорту в целях популяризации женского футбола и массового привлечения девушек к занятиям спортом. В рамках программы праздника прошел фестиваль футбола для девочек, который завершился вручением подарков и общим фото на память. 23-летний полузащитник киргизской Абдышаты Теймур Чарыев приглашен в сборную Туркменистана для участия в мартовском учебно-тренировочном сборе и отборочных матчах чемпионата мира 2026 по футболу. Чарыев присоединится к сборной сразу после ответного матча 1/4 финала Кубка АФК, в котором его команда Абдышата 13 марта сыграет с тайваньским Тайчунг Футура. В первой встрече этих команд, завершившейся победой Абдышаты со счетом 5-0, Чарыев отметился голом на 89-й минуте. В Москве в рамках международной выставки «Россия» прошла презентация новой игровой формы сборной России по футболу. В мероприятии приняли участие ветераны футбола, действующие игроки сборной и юношеской футбольной лиги. Новая форма разработана в сотрудничестве с российской компанией «Джогель». Проект подразумевает массовое производство формы, в ней будут играть сборные всех возрастов, и она будет доступна для покупки болельщикам. Визуальная составляющая новой формы вдохновлена сказками. Домашний комплект украшен символами жар-птицы, а гостевой – символами мороза. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.